Нет никакой конспирологии, нет никакой мировой финансовой закулисы, нет никаких сросшихся лапсердаками сиамских хитрецов, в существовании которых верил недолугий московский царь. Президент Вильсон не подталкивал этого августейшего дурака нападать на Германию, точно как и Рузвельт не подначивал Сталина оккупировать Польшу и убивать поляков в Катынском лесу. Просто большая страна с большим человеческим потенциалом и предпринимательским духом, надежно защищенная океанами от любых ТВД, воспользовалась ситуацией и реализовала возможности. Вот и все. И это важно понимать сейчас, ибо американцы и сегодня убеждены, что за океанами они, как у Бога за пазухой. Помните, как взбеленился Трамп, когда Зеленский попытался сказать ему, что и Америка, мол, тоже в опасности? Трамп именно после этих слов украинского президента как сорвался с цепи. Владимир Александрович нечаянно попал в самую чувствительную точку, в нерв. Ибо весь замысел Трампа, а если не Трампа, то Маска, построен на том, что на океаны они могут положиться отсюда. И вся эта дичь с аннексией Гренландии. Она им нужна, чтобы сбивать ракеты над Арктикой. Спрашивается, а откуда эти ракеты полетят? Что-то мне подсказывает, что не из Швеции. И не тогда, когда Трамп ринется спасать Украину. Сбивать баллистику. Если, конечно, баллистика останется у Путина на тот момент. Трамп планирует в самом финале мировой войны которую будет пережидать за океанами. Пока не настанет час для россиян заплатить по счетам. Россияне от вашей страны останутся рожки до ножки. Ну и редкие земли, так полюбившиеся Трампу, чтобы добывать их вахтовым методом, не надо 140 миллионов артов. А еще штаты займутся восстановлением Европы, колыбель цивилизации, как-никак. Так уже было дважды. Где гарантии, что этого не случится? В третий раз.